Nu har vi vår lektion och det är lektion i svenska på Tanas Orok. Vi är på Orok svenska svenska. Bra, vi börjar som vanligt. Vi börjar med datumet och vädret. Så vilket datum är det idag? Datum, число. Какое сегодня число? 9 april. Ja, det är 9. Precis, 9 april. Och veckodag? Tisdag. Det är tisdag, precis. Och vilket väder är det där ute? Sol 16 grader. Sol 16 grader, fantastiskt. Äntligen från våren, eller hur? Det är samma väder här i Eskilstuna. Mm. Ja, jättevarmt och skönt. Hela dagen, hela dagen. Mm. Okej. Hur ska vi göra? Hur ska vi bygga lektionen idag? Läsa nyheter, 8 sidor. 8 sidor ska vi läsa. Okej. Mer. Inget mer? Inget. Var det inte läxa? Jag tror att vi har pratat om... Jag har inte закончила. Okej. Var det inte också att jag ville att du berättar om påsklovet? Jag målade några bilder. Jag kan visa senare. Och jag läser 2 eller 3 böcker. Böcker och läste. Mm-hmm. Och sover. Mycket. Inte sover, sov. Sov. То есть смотри, мы возьмем сейчас в прошедшем времени все глаголы, которые ты сказала в настоящем. Молоде. Молоде. Это акварель или пастель, гуашь, или это bara... Фломастеры. Ja, pennor med tuschpennor. Mm-hmm. Jätteintressant. Du målade några bilder. Sen läste några böcker. 2 eller 3, sa du? Ja. Mm-hmm. Läste. Så läser. Det är nu. Da? Jag läser nu. Men läste. Läste. Chitala. Okej. Okay. Mm-hmm. Och sen var det... Du sa att du spalla dem några. Då tar man till där korska. Är det någon katt där eller en lilla syster? Lilla syster. Okej, okay. Hur gammal är hon? 7 år. Bara 7 år? Ah. Ja. Okej. Okay. Och sitter hon där bredvid dig? Ja. Okej, okay. Hon också lyssnar. Ja. Kan hon tala svenska? Ja. Ja, men fint. Jättefint. Vad heter hon? Stefania. Stefania. Hej Stefania. Hej. Är det bra med dig? Ja. Vad kul. Du har... Hej, här är du. Nu ser jag dig. Allting är bra med dig. Ja. Allting är bra med mig. Är det bra med dig? Ja. Ja. Går du också i skolan? Ja. Förskolan. 7 år. Du måste ju gå i årskurs 1. Jag vet inte. Du kanske går i augusti. Du kanske börjar i augusti. Årskurs 1. Ja. Säkert. Jättebra. Ska du gå i samma skola som Sofia? Jag tror det. Det blir säkert. Ja. Vad kul. Så du studerar svenska.
svenska tillsammans med Sofia nu? Ja. Ja, vad kul. Då kan ni vara ni två. Läsa, läsa. Kan du läsa på ryska eller på ukrainska? Kan du läsa? Stefania. Oj, nu försvann hon. Oj, nu. Jag kan lite på ukrainska jättebra. Bara jag lär sig från i mitten. Bra, så du läser. Det blir ju mycket lättare. Она читает книжки на украинском, но на шведском она только еще учится. Ja, men det blir mycket lättare för dig att lära dig läsa på svenska. För att du redan kan läsa på ditt modersmål. Så det blir ju jättebra. Ja, fint. Så nu går vi till verbet. Спать, да? Ты сказала sover, да? Sover, это значит сплю. А как сказать спала? Сов. Да, sover. Да, sover. Så, молоде, лесте, och sover. Så du sover mycket. Du sover mycket. Det är jätteviktigt att sova. När man är ung och växer och växer och växer. Bra. Då kan vi börja med 8 sidor. Ja. Okej. Hon är jätterolig. Nu gör hon gymnastik där. Om du vill, jag kan visa bild som jag målade. Ja, jag vill. Gärna. Gärna. Сейчас. Синь, это все бра, простите. Да. О, вот синь. Я älskar den. Супер. Это ты riktig konstnär. Сначала я рисую эскизы, а потом уже стараюсь как бы красиво разукрасить. Супер. Jättefint. Спасибо. Så fortsätt att måla. Bra. Då kan vi nu. Nu står 8 sidor будем, да? Ja. 8 sidor. Сейчас найду я 8 sidor. Посмотрим, что они там пишут. Так. И... Дела, как дела на дей. Hoppas att det är bra nyheter eller neutrala nyheter, inte negativa. Nu har du det. Nu ska vi se. Sverige, militära straffas. Okej. Vi ser vad det här. Rättegång om skjutning i första. Skjutning, översvämning i Ryssland. Ska vi ta den här? Om Ryssland. Ska vi kolla den? Okej. Så där. Jag har ju tittat mycket i på YouTube där. Så. Det är ännu mer. Så där. Okej. Då ska vi lyssna först.
Сейчас ничего не слышно. Ну-ка, ну-ка, подожди-ка. Ничего не слышно. Может, звука нет? Нет? Так, сейчас тоже. Feel interested, это все. А, пошёл. Окей. Он ви лабдар ом. Лабдар ом. Он лиснар. Най. Так, давай тогда сделаем так. Я читаю, да? Я прочитаю. А потом ты будешь читать и переводить. Översвемнинг и Рисланд. Натопление в России. Да, наводнение. Да, наводнение. Так, сейчас я прочитаю, а потом ты будешь читать, да? Все. Ты обливит эн стур översвемнинг и Södra Ryssland. Över 10 000 hus i staden Orsk har hamnat i vattnet. Flera tusen människor har tvingats lämna sina hem. Översvämningen beror på att det har regnat mycket. Sedan gick en damm med mycket vatten sönder. Många människorna i området är arga på myndigheterna. De vill ha mer hjälp. Nyligen samlades flera hundra människor i staden Orsk för att protestera. Det säger den ryska nyhetsbyrån TASS. Det är ovanligt att folk vågar protestera i Ryssland. Protester stoppas nästan alltid av poliserna. De som protesterar riskerar att bli straffade. Så, давай тогда. Det här blev en stor översvämning i södra Ryssland. Det var ett большое наводнение в южной России. Да. Över 10 000 hus i staden Oshkes har hämtat i vatten. Hamnat. Больше 10 000 домиков в городе Орск. Орск. Попали под воду. Да. Несколько тысяч людей были вымушены покинуть свои дома. Да. Высемление беру по дом горы гнат мюкет. Погода... Не. Översвемнинген, то есть это наводнение. Наводнение говорит, что... Не. Говорит, берур по зависит от того, что, то есть это произошло в... Это произошло из-за того, что много дождей. Да. Har regnat. Очень много дождей, да. Sedan gick en damm med mycket vatten sönder. После этого пошла дама. Не дама, а это... Плотина, получается, здесь дам, вообще-то, это такой пруд, да, за пруда, пруд. Я не знаю, в украинском то же самое, наверное, пруд, да, вот когда вырывают такое, то есть туда не впадают никакие реки, то есть это не озеро даже, вообще, как бы пруд.
Водоем, да? Наверное. Вот, да. А когда это искусственно создано, это тоже пруд, но это называется плотина, дамба, да? То есть когда люди сдерживают воду, строят такую стену, как бы высокую, да, плотину. И когда эта вода через какие-то отверстия вытекает, они делают электричество, например, да, сила падающей воды. То есть плотина. То есть плотина. Там плотина разрушилась, да. Из-за большого количества воды. Да, да, да. Набралось много воды, и плотина сломалась, разрушилась. Но не мене говорю, мрода, а я помню, где много людей в области были злыми на новости. Не новость, а это Мендиетена, это вот эти природные. Ну, как можно сказать, руководство, бюрократы, которые должны следить, то есть их работа обеспечить нормальное функционирование вот, плотин, дорог, движения, транспорта, да? Они как они, чиновники, можно сказать. Дом Велихан. Простите, перебила. Вы хотели что-то сказать? Ну, я хотела еще раз подчеркнуть вот этот перевод этого слова «мендиетена». То есть это вот все организации городские, которые призваны следить за порядком. Дом Велихан и Ельп, они хотят больше помощи. Да, люди хотели больше помощи. Nyligen samlade 400 människor i staden Åsk för att protestera. Что такое nyligen? Nyligen, это значит недавно, совсем недавно. Недавно собралось больше сотни людей. Нет, вента. Flera hundra. То есть это несколько сотен. Несколько сотен. Для людей в городе Орг для того, чтобы протестовать. Да. Детсе den ryska nyhetsbyrån. Byrån. Это говорит русский, той, кто говорит новости, ТАСС. Да, новостное агентство называется, да? Новостное бюро ТАСС. То есть это расшифровывается, вот это ТАСС расшифровывается как телеграфное агентство, а дальше, не знаю, СС. Раньше было Советского Союза, а сейчас не знаю даже как ТАСС. Det är vanligt att folk vågar protestera i Ryssland. Det är обычно, что люди протестуют в России. Наоборот, необычно. Здесь у ванлит, да? Ванлит. Точно. Ну, то есть это необычно, что фольк, народ, вогар. Наважился. Да, отважился, или имеет такую вот силу, да, отважиться протестовать, да. Протестиры стопас не останавливались в полиции, но протесты останавливались почти всегда из полиции. Да. Да. Том, что протестиеры рискировали штрафы, а те, которые протестояли, получают риск, чтобы получить штраф. Да, да. Вот, это новость из России. Наводнение. Overschwemming. Так, сейчас посмотрим еще. Тут у нас есть. Вот этот мальчик, вот это давай посмотрим, да?
А что такое Мурхав? Мурхав – это имя вот этого мальчика. Мурхав. Мурхав. Постамна и Сверия. Так. Размер. И вот это значит статья про этого мальчика. Постамна, Мурхав, Постамна и Сверия. Сейчас посмотрим. Можно ли послушать этот автоматичный чичевский? I april är många barn i Sverige som säljer årets majblomma. Förra året sålde Murhaf Hamid majblommor för 5 miljoner kronor. Det var rekord. Han fick diplom av drottning Silvia. Men samtidigt var det inte klart om Murhaf och hans familj skulle få stanna i Sverige. Men nu har de fått veta att de får stanna. Jag önskar att jag kunde köpa tillstånd för pengarna så att vi fick stanna i Sverige, sa han förra året. Murhaf Hamid är idag 12 år. Han är född i Sverige. Murhaf och hans syskon har en stark koppling till Sverige, därför ska de få stanna. Det säger myndigheten Migrationsverket. De bor tillsammans med sin mamma i Skåne. 8 sidor. Если ты вот очень коротко расскажешь то, что ты поняла. В квитень. Мурхав, вот этот мальчик, Корстамна и Сверия. Как переводится вот этот вот апрель? Квитень. Апреля. А, ты имеешь в виду, что окей. Мы сейчас не начнем переводить, просто вот я бы хотела, чтобы ты просто вот коротко сказала, что это, про что это? Что прошлого года он продал более чем 5000 цветочков. Да, ну и что? Ну, самая-то новость не это. И что он получил диплом и от королевы. А, ну да, точно. От королевы что-то получил, подожди. Рекорд, диплом от королевы, да? Ну а самая главная новость? Что они получили остаться в Швеции, да. Из Migrationsverket. Да. То есть они получили разрешение остаться в Швеции. For... Здесь вот for разрешение стамна остаться в Швеции. Да, вот это и есть новость. Он очень известный, этот мальчик. Он был известен тем, что ты вот абсолютно правильно перевела. Он в прошлом году продал вот эти вот майблюмур. Ты знаешь, что это такое? Да. Хорошо. Майблюма, вот эти брошечки такие в виде цветочков, да? Вот, и он продал на огромнейшую сумму, на несколько, 5 миллионов там было. Угу. Замечательно. Так, давай, значит, переводим, читаем и переводим. В апреле, где мой барни с Ферисом селил урец майблюма. В апреле. Было много детей в Швеции, которые продавали... вот эти вот my bloomer. Да, только не в прошедшем времени, а в настоящем. Здесь вот R. То есть в апреле много детей продает my bloomer. Цветы. Вот эти. Bara året saltade nu har hamtid my bloomer för 5 miljoner kronor. Det var rekord. Han fick diplom av drottning Silvia. Только смотри. Sålde. Förra året sålde. Okej. Переводим. В прошлом году Мурхав Хамид продал майблумур за 5 миллионов собрал 5 миллионов крон. Это был рекорд. Он получил диплом из от королевы Сирии. Точно.
Nå, men samtidigt han var det inte klart om mor har och hans familj skulle få stanna i Sverige. Men nu har de fått veta att därför de får stanna. Mm-hmm. Nå, одновременно они не полностью. Но они не знали, это не было еще ясно, det var inte klart. То есть не было еще решено. Ясно, что Мурхавьева семья сможет остаться в Швеции. Да. Угу. Но сейчас они получили, узнали, получили, да, что они остаются. Да, да, точно. Угу. Jag önskar att jag kunde köpa till stånd för pengarna så att vi fick stanna i Sverige, sa han förra året. Jag обещаю, önskar Nej, tillbaka. Önskar, желаю, хочу. Желаю, что я мог бы получить. Nej, купить, köpa, что я мог бы купить. Разрешение till stånd. Разрешение за деньги, чтобы мы могли остаться в Швеции, сказал он в прошлом году. Да. Mirha Hamtid är idag 12 år. Han är född i Sverige. Mirhav och hans syskon har en stark koppling till Sverige. Därför ska de stanna. Det säger myndigheten Migrationsverket. Mirha Hamtid är sedan 12 år. Он родился в Швеции, муж вас и его сестры. Не сестры, братья и сестры. Получили крепкий. Имеют крепкий связь, коплинг. Связь с Швецией, потому они могут остаться. Это говорит. Поэтому они могут остаться. Поэтому они могут остаться, это говорит Migrationsverket. Да. Дом будет сама вместе мама и Сконе. Они же живут вместе со своей мамой в Сконе. Угу, точно. Молодец. О, кола. Majblommor förra året. Ser du, det finns ju mer text. Så, det var att prečita med det, da? Mm-hmm. Under förra året sålde barn i Sverige majblommor för över 71 miljoner kronor. Det var också rekord. В прошлом году продали дети в Швеции майблумору за 71 миллион крон. Это тоже рекорд. Да. Мурхав Хамтид sold the blommor for over 5 million. Мурхав Хамтид продал цветов за и собрал 5 миллионов. Да, over 5 миллионов, то есть больше чем 5 миллионов. Pengarna går till barn i fattiga familjer. En del av pengarna får barnet som säljer blommorna ha kvar. Деньги идут к детям в бедных семьях, и одна часть из денег для детей, которые продают цветочки, типа оставляют себе. То есть часть, которая остается продавцам. То есть ребенок продавал очень, и можно сказать, как зарплата, да? А, ну вот здесь, значит, у нас в прошлом году был вот такой цветочек. То есть каждый год они в разные цвета делают. Но в основном это всегда... У меня есть один вопрос. Да, замечательно. Ты походишь по соседям и ты спрашиваешь, не хотят ли они купить цветочков, бо я еще такого не делала. Не делала? Нет. Вот, кстати, если ты хочешь, подними этот вопрос, спроси у учительницы. Я не знаю, как нужно сделать, чтобы заявить о своем желании, чтобы получить эти цветочки. Они уже здесь, они заготовленные, да?
В прошлом году я не могла это сделать, потому что у меня программа не могла скачаться. А, то есть это нужно как-то через компьютер заявку делать, Нет, да? за телефон. Через телефон. Да, мы скачивали какую-то программу, вводили свои данные и ходили продавать. А, то есть ты уже продавала в прошлом году? Не, ну у меня программа не скачалась, я не смогла продавать. Окей, а А кто продавал? мой класс продавал. Окей, в классе они делали. А в этом году что, они не хотят продавать? Но я не знаю, еще никому не предлагали. Ну вот подними этот вопрос в классе, потому что уже апрель нужно, то есть здесь же это в апреле все проходит, да? То есть спроси, потому что это хорошее дело, да. И то есть что? Значит, обычно это вот как делают заявку классами, да? К вам приходят по почте, можно сказать, большие сумки, да? Нет, в прошлом году к нам приходила дама и раздавала вот эти вот сумки. А, то есть там не по почте, а дама раздавала. Вот. И да, то есть, ну, по соседям, может быть, да, соседи, да, вот дома, ты там звонишь, дверь открывают, и ты говоришь, что не хотите ли купить, да. Сколи дуинте вилья шопа, май блума, син дуинте ель по фатты габон, то. И очень часто я видела, дети стоят около магазинов, то есть большие, как супермаркеты, да, то они там стоят, тоже продают у входа. Вот, А так что это мы должны забронировать ее и купить или что? забронировать что? Ну вот эту вот сумочку. Бо у нас в прошлом году кто-то бронировал и ему сразу раздавали. Вот я, честно говоря, не знаю, как это происходит. То есть ты сказала, что где-то там заполняют что-то в компьютере, и там ты, может быть, и пишешь, сколько тебе хочется этого, ну, сколько цветочков ты хочешь. Может, там минимум 100, а максимум, вот если он на несколько миллионов продал, то там довольно много он должен был бы продать. Они же стоят там, не знаю, сколько, 20 крон, может быть, за маленький, может, 50 крон за большой, там они разных размеров тоже. Слушай, вот было бы здорово, если бы ты спросила учительницы. Ладно, спроси у классной руководительницы и сделай, это классная вещь. Ну, общаться тоже, шведский тренировать. Очень здорово. И там даже сейчас можно не бумажные деньги, да, а люди могут просто на номер Слышь. телефона свиша, да. Еще лучше, то есть тебе не нужно даже собирать деньги и потом их пересчитывать там и так далее. То есть свиш и все. Классно. Поговори с учительницей. Будет здорово. Так, еще какие-нибудь вопросы у тебя есть про эту тему? Нет. Так, тут у нас много хороших глаголов. Ну, ты молодец, ты все сразу поняла. Здорово, что у тебя есть уже опыт вот этот вот май блума. Это вот шведская традиция. Я не слышала, чтобы в других странах такое делали. В других странах, может быть, есть что-то еще другое. Но это вот именно шведская, то есть помощь бедным семьям, где есть дети. Майблумма называется. Так, хорошо. Посмотрим дальше. Вот тут у нас еще есть. Вот это вот мы не будем. Та-та-та. Мальчик. Ой, нет, гифты кроссы. Ой-ой-ой. Так, Ингрид и Гебли от Тасидора.
давай посмотрим вот эту вот новость интересную. Здесь про вот эту женщину, которую зовут Ингрид Далейн. Fick idén som sedan blev åtta sidor. Okej, slушаем. Так, опять что-то у нас не идет. Ну, тогда я могу прочитать. Да. Ingrids idé blev åtta sidor. För 50 år sedan fanns inte tidningen åtta sidor. Men det ändrades när Ingrid Dahlén fick en idé. Ingrid Dahléns dotter hade svårt att läsa den vanliga tidningen. Därför tyckte Ingrid att Sverige behövde en lättare tidning. Alla människor behöver kunna läsa tidningar och få information, säger Ingrid Dahlén till åtta sidor. På den tiden jobbade hon i organisationen FUB. De skickade hennes idé till Sveriges regering. Regeringen bestämde att några experter skulle göra en undersökning om lättlästa nyheter. Undersökningen visade att lättlästa nyheter var bra för många människor. Till exempel för personer med intellektuella funktionsnedsättningar, för gamla, barn och personer som ska lära sig svenska. År 1984 kom det första numret av den lättlästa tidningen åtta sidor. Det var den 11 oktober. Namnet åtta sidor ska visa att det är en tidning som du orkar läsa, säger Ingrid Dahlén. I år fyller åtta sidor 40 år. Tidningen behövs fortfarande, tycker Ingrid Dahlén. Idag är Ingrid Dahlén 101 år. Hon tycker att många saker har blivit mer rättvisa under åren hon har levt. Kvinnor får bestämma mer än tidigare. Mycket har också blivit bättre för personer med funktionsnedsättningar. Men mer behöver ändras om det ska bli rättvist för alla, tycker Ingrid Dahlén. Det borde stå i lagen att personer med funktionsnedsättningar ska ha rätt till stöd för att läsa nyheter och böcker, till exempel, säger hon. Ingrid Dahlén läser själv åtta sidor. Jag får tidningen i brevlådan varje vecka. Jag ska få den så länge jag lever, säger hon. Довольно длинная новость или статья. Ну, вот если коротко. Что вот эта вот женщина, Ингрид Дален, она с... ей было не очень легко читать газеты, и она решила, ей в голову пришла идея, чтобы придумать сайт «Отто Сиду». И... Его еще не было 50 лет назад, и он вышел на 1893 года. 1984. 11 октября он вышел и... И читать. А, вот это первый номер, да? Åtta sidor,
Ты правильно сказала, что это вот ее была идея, у нее, ей в голову пришла идея, да, идея. Но это не она сама затруднялась чтением, а ее дочка. Вот здесь вот смотри, написано Ingrid Dalens daughter. Doctor. Вот оно, да? Had this word. То есть ее дочка затруднялась, у нее были сложности с чтением. Ingrid Dalens daughter had this word. Den vanliga обычную газету. Так, давай тогда читаем и переводим уже более подробно. Мы фантастичные, седан фантастичные, но это сиду. Но да, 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 инди должен фикен идея. 50 лет там назад не было газет от Тасиду. Да. Но это исправилось, когда Ири Даллен пришла одна идея. Да, молодец. Угу. Ingrid Dalens daughter had svårt att läsa den vanliga tidningen, därför tyckte Ingrid att Sverige behöver en lättare tidning. Ingrid Dalens dotterka. Mm-hmm. Dotterka. Mm-hmm. Hade svårt. То есть ей было сложно читать. Vanliga, обычную газету. Ну, то есть... обычные газеты, потому что Ингрид... потому что, а поэтому, думала Ингрид, что Швеция потребует легче газеты. Ну да, то есть Швеция нужна, behövde, была нужна, более... читаемая, более легко читаемая газета, да? Lettare, легче, полегче. Угу. Да. Вот она, значит, говорит, когда вот у нас этот дефис, это значит прямая речь. И это значит, это Ingrid говорит. Alla människor behöver kunna läsa tidningen och få information, säger Ingrid Dalen till Lotta Sid. Все люди нуждаются, чтобы читать газеты и получать информацию, говорит Ingrid Dalen к 8 Sid. Молодец. På den tiden jobbade hon i organisationen FOB. De skickade hennes idé till Sveriges regering. На это время работала она в организации ФОБ. Они отправили ее идею в шведскую регеринг. Правительство, регеринг. Регеринг бестел многие эксперты, скульёры, нынешёклинен, омлет леста нюхеты. Правительство решило, что некоторые эксперты будут... делать, Йора. Подожди. Несколько экспертов будут делать undersökning, исследования. Исследования про легкие читания. Да, про да. Лет-леста, то есть легко читаемые или, можно сказать, адаптированные новости, да? Их обрабатывают так, чтобы можно было короткими предложениями, простыми словами, да, написать новости. Лет-леста. И, значит, они что хотели, эти правительства? Они хотели узнать, нужна ли такая газета, да? Если достаточное количество людей в Швеции, которые бы читали, если вот эту газету сделать, это же все-таки стоит денег, да? Вот, есть ли смысл? Да. Undersökningen visade att lättlästa nyheter var bra för många människor. Исследование, undersökningen. Исследование показало, что
легкие, легкие читания хорошо. Новости. Это хорошо для людей. Для многих. Да, для многих людей, да. То есть многие бы люди читали, да, если бы это было. Например, для персоны мы интеллектуала функцион сетния, фергамлабан ок персоны сом скалера се свенска. Например, для людей, которые с интеллектом, что такое функционал-сетник? Это как инвалидность, да, то есть когда у тебя какая-то функция не работает. Вот интеллектуэлла нецепный, это когда у тебя, да, понимание, то есть интеллект — это твоя способность понимать, да, понимать все, что происходит вокруг тебя, ну вот, например, какой сегодня день, число, да, ну вот, ну, вещи вокруг тебя, тебе требуется интеллект. И когда у тебя есть какие-то повреждения в мозге, то твой интеллект тоже страдает, да? И не так-то легко понять вот все, что происходит в мире. То есть вот такие вот люди с интеллектуальными проблемами. Дальше. Гамла. Для старых, да, детей и людей, которые будут учиться шведской. Да, то есть вот смотри, какие большие группы людей, да, которые нуждаются в более таких адаптированных новостях или газете с адаптированными новостями. Это люди с интеллектуальными проблемами интеллекта, люди старые, у них тоже, значит, тоже интеллект, можно сказать, стареет, да, слабеет. Дети. Дети, и вот как раз мы, да, персоны, те, кто хотят или должны учить шведский язык, для них было бы здорово. Оре, ты не то, но вот ты фира, ком де фешта нюмер, чета в дом лет лэнста, ты не я, но то сиду дева ден от 11 октубер. 11 октября. 1984. 1984. А на 1984 года пришла первый номер. Из этих легкого читания газет 8 страниц было. Этого октября. Да, это был 11 октября. Нам на тот осиду с кависа дэтэрэн тинь, урка лэса сэя им ригдалэн. Имя 8 страниц должно показывать, что это газета, которую ты можешь, что ты подужишь. Да, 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 подужишь, то есть ты как бы вынесешь, да, что это не так тяжело для тебя. Ты справишься с чтением. Точно. Читать, сказала Ингрид Даллен. Да. И Орфейлер от Асидур Фортиор. И ты не набегаешься футфаранды только Ингрид Даллен. В году? В этом году? В этом году, в этом. 8 страниц будет 40 лет. Да. Газеты нужна. Нужна до сих пор. Фортфаранде. Дома от Ингрид Даллен. Да. И да, Ингрид Даллен, ett hundraet år, hon tyckte att många saker har blivit mer rättvisa under året hon har läst. Сегодня Ингрид Даллен 101 год. Она думает, что много вещей, которые будут... Стали, не будут, а стали. Har blivit, они стали. Больше. Более справедливыми. Ретвиса. Справедливыми. Во время года. Нет, год... Орен всех лет.
Все вот хлеб, который она здесь живет. Да, то есть все, не здесь, а просто вот все года, которые она живет, вещи, много вещей стало более справедливыми, улучшились. Угу. И вот эти вещи. Kvinnor. Kvinnor får bestämma mer än tidigare. Mycket har också blivit bättre för personer med funktionsnedsättning. Vänta, это длинное слово. Давай его немножечко разобьем на более короткие. Так, здесь у нас функхун. Функхун. Дальше вот это S. Нед. Вниз. Сетниня. Функхунснедсетниняр. Функхунснедсетниняр. А, да, хорошо. Женки. А, женщины. Женщины получили выбирать. Возможность решать. Возможность решать больше, чем раньше. Да, да. Угу. Много было тоже... стало лучше для людей с разными, ну вот эти вот, ну можно сказать, с инвалидностями, да? С инвалидностями. Ага. Угу. Или знаешь как, подожди, у нас сейчас есть такое, людей с ограниченными возможностями. Вот так переводится, с ограниченными. Угу. Men här behövs ändras om det ska bli rättvist för alla, tycker Ingrid Dahlen. Это нужно все равно для справедливости для всех, сказала Ингрид Дален. Да, то есть смотри, вот здесь вот ändras, измениться, измениться, значит, men mer, но больше нужно изменить, да, больше... нужно изменений, а потом ты правильно перевела, чтобы было все справедливо для всех, för alla. Det borde stå i lagen att personer med funktionsnedsättningar ska ha rätt till stöd för att läsa nyheter och böcker, till exempel, säger hon. Это должно стоять в законе для людей с ограниченными возможностями, которые правильно, чтобы они тоже могли читать новости и книжки, например, говорит она. Да, молодец. Ingrid Dahlen läser hälften av 8 sidor. Ingrid Dahlen читает сама 8 страниц. Jag får ringen i brevlådan varje vecka. Jag ska få den så länge så jag lever, säger hon. Jag получаю газеты в ящичек для листов. Почтовый ящик. Почтовый ящичек. Каждую неделю я буду их получать столько, сколько я живу, сказала она. Да, молодец. Хорошо. Ты читаешь очень хорошо. Спасибо. Ты в школе, у вас тоже есть тренировка чтения? Или как вы тренируетесь? Шведский язык тренируете? Я сама. Умничка, молодец. Я говорю и стараюсь подражать интонации. Молодец, молодец. Вот так и надо, так и надо. И читать, и слушать, да? И подражать. Присесть. Подражать. Так. Ну все, я думаю, что мы с тобой очень хорошо поработали. Так, давай сделаем, обсудим домашнее задание. Что ты хочешь сделать? Закончить свое задание, домашнее задание. И я не знаю. Это домашнее задание про еду, да? То есть любимая еда. Окей. Значит, тогда сделаем так. Знаешь, как сделаем? Ты мне напишешь про свою любимую еду. Текст. Ладно, текст напишешь. И я хочу... Я тебе, по-моему, говорила, сколько я хочу слов. Не, не говорила. Не говорила?
Ну что, сколько? Давай, ну, минимум 10 предложений. 10 предложений. Хорошо. Окей? Бро. И еще я тогда хочу тебе позаниматься с одной песней. Песня называется, вот мы будем разбирать там слова, глаголы в этой песне. Она очень популярная, очень. И спевать тоже? Нет, спевать не надо. Я хочу, чтобы ты ее послушала, эту песню. Это будет домашнее задание. И перевела. Мы будем ее читать, переводить. И обрати внимание еще на глаголы в этой песне, потому что мы кахут будем делать по этой песне. Так, сейчас, подожди, вот она. Эта песня называется «Своги», «Слабый». Вот она здесь, значит, «Своги». Угу. Ты найдешь в Ютубе. Ее поет Виктор Лексель. Visa dem hur stark du är. Låt dem aldrig se dig fälla tårar. Det är så jag växte upp. Var bara en man och ta det. Allting är okej om någon frågar. Det är så det är värt för mig. Jag kan lyfta flera tusen kilo. Och jag kan ta mig över hav och land. Kan göra nästan allt de ber om. Men jag kan inte vara i samma rum som dig utan att jag tappar andan. Och varje gång du ser på mig känns som att mitt hjärta stannar. Försöker spela svår och stå emot när du river mina murar. Jag vet inte vad du gör, men allting som du gör, det gör mig svag. То есть задание будет перевести текст. То есть слушать, да, написать этот текст и перевести. И мы будем смотреть на перевод и на глаголы, особенно на глаголы. Окей? Понравилась песня? Очень. Здорово. Потому что когда я Артему ее показала, ему не понравилось. Ну, я не знаю, может, не понравилось. Я обычно спеваю. У меня это плохо. Может, понравилось из-за этого. Да, мне кажется, что классная песня. Она очень популярна вообще вот сейчас среди молодежи. Виктор Лексель, он популярный певец. Окей, до сестры по нашествии. Это у нас в четверг тоже будет? В четверг? Ja, vi har lektioner, men då är det kanske mamma. Så imorgon... Да, в четверг я 100% не смогу. Окей. Men... Я хочу попробовать скауты. Окей, bra. Jättebra med скауты. Så... Он да и морон, если это завтра, то тогда ты не успеешь сделать эту песню. Мы сделаем вот эту песню, тогда сделай на следующий вторник. Хорошо. Окей? Бро. Может, еще успею, посмотрим. Может, успеть, да, да. Окей. Окей. Так. Так. Да. И сама.